И мы продолжаем нашу утреннюю программу, и теперь перейдем к следующему гостю. Он напоминает мне, честно скажу, музыкального магната. Все дело в том, что он выпускает с такой периодичностью музыкальные хиты и новинки, что я не успеваю за ними следить, потому что практически каждые 2 недели, месяц выходит новая песня, и если не для него, то для какого-нибудь исполнителя, который исполняет эти Притом песни. успешная. Причем все эти композиции собирают на YouTube огромное количество просмотров и положительных отзывов. У нас сегодня в гостях Натан. Натан, доброе утро. Доброе утро. Кстати, не было ли идеи создать, может быть, свое такое вот общество наподобие, как Black Star в России существует? Там, кстати, Натан тоже уже есть. Вот, может быть, такую вот компанию создать. Мафию, да? Мафию, настоящую музыкальную мафию, потому что если, наверное, каждый третий артист исполняет, по крайней мере, твои композиции на нашей эстраде. Ну, на самом деле, все идет к этому, в принципе. Мы собираем новых исполнителей, которые появляются, которые работают над собой, которые работают над своим голосом. И после того, как они достигли какого-то Уровня развития. развития, вот тогда мы уже, не мы, а я. Я могу предложить песню, или сами эти дети, сами родители предлагают мне написать им песню. Вот. То есть, как бы, в принципе, у меня нет такого недостатка работы, у меня всегда есть работа сочинительная, или передачи, или концерты. В принципе, в каком-то будущем мы будем заниматься этим еще более масштабно. Причем оно так естественно складывается, да, само собой. Ну да, в принципе, после последние 2 года очень хорошо все идет по плану. У меня есть такой вопрос. Я вот, помимо телевидения, сам увлекаюсь музыкой, пытаюсь что-то сам сочинять, писать, но я уверен, что у тебя график жизни не более спокойный, чем у меня. Но я, допустим, не успеваю заниматься музыкой в таком объеме, как ты это делаешь. Да, понятно, для тебя это работа, но одно дело выпускать, допустим, один трек там 2-3 месяца, некоторые артисты выпускают один трек в год, а другое дело так быстро их записывать. В чем секрет? На самом деле, я какое-то время работал в Румынии, я видел, как это все делается масштабно и быстренько, все как делается. Некоторые секреты. Нет смысла растягивать процесс, да? Надо... Да, иногда просто лучше всего за день, если появилась какая-то хорошая идея, куплет и припев, и какой-то кусочек оркестровки, то надо стараться закончить всю структуру в этот день, потом на второй день уже заканчивается эта идея очень быстро. А если не было это сделано, вот тогда уже появляются мысли неуверенности в себе. А это очень плохо выражается. Надо быть всегда уверенным в своем продукте. Ну, а если даже не уверен в своем продукте, просто выкидывай. Не то, что выкидывай, просто оставляй его на какой-то ящик. Да, и когда-нибудь он может быть. То есть об ожидании вдохновения и музы речь не идет. Это работа. Вдохновение, знаешь, можно как-то контролировать, если тебя мотивирует. Если мотивация есть, то тогда вообще очень легко и просто все. А иногда появляются песни из очень хороших ощущений, из каких-то там выходов на природу. То есть надо все делать, надо все моменты спокойствия пользоваться ими по максимуму. Я заметил, что ты решил не останавливаться только на эстрадной электронной музыке, ты решил еще начать записывать и гимны городов. Это правда? Я когда прочитал эту новость, я честно удивился. Натан записал гимн города. Расскажи, что это за новость? Во-первых, это не будет гимном прям таким вот оркестровым, симфоническим. Это будет натанский такой подход к этому. И это будет песня электро-прогрессив хаус. Электроника получается в любом случае. Буду петь в этой песне я и еще группа Dulce Band, которая появилась у нас в Аргееве, с которой занимается и Жасмин, и еще наша любимая учительница по сольфеджио и хору. Так, получается. Вы сами из Аргеева, получается, все сами из Аргеева, да? Получается, ты решил любимому городу посвятить композицию, да? Да, меня попросили, чтобы я это сделал, и очень быстро, кстати, очень быстро надо было это сделать, за 2 недели. Это рекорд мой, я никогда не делал песни прям так быстро. И еще записать, еще микс и мастеринг. То есть все это будет красиво представлено. Что эмоционально туда было вложено? На самом деле я подумал, песня про то, что Аргеев стал очень красивым за последнее время, очень чистым, очень приятным для жизни. Очень многие приходят в Аргеев, приезжают в Аргеев, чтобы просто посмотреть, что творится в этом городе, просто не знали. Природа, да, окружает это место, да. И кроме этого мы находимся прямо посередине Кодры.
Да. Как бы вот эта песня и припев, и слова припева посвящают это местонахождение наше. Вот здорово, чтобы у каждого места в Молдове появилось, да, свой такой гимн. Сегодня ты представишь не гимн Аргеева, а другую композицию, называется она «Come to You». Что это за песня? Помимо этого, мы знаем, что ты записал еще некоторые композиции для других артистов, которые исполняют твои песни далеко за пределами нашей страны, да? Да, вот одна последняя работа, это для одной певицы, которую зовут Вика Купная, и она занимается в Штатах музыкой и записывается там, у нее очень хорошие связи, и как бы она попросила, чтобы я сделал модную песню R&B-шную, вот, на тот рынок. Да. Я очень хорошо об этом подумал, очень сильно постарался. И судя по количеству просмотров, эта модность удалась, правильно? Другая модность, другая да? песня, которую я сделал для Румынии, для одной исполнительницы из Молдовы, и в дуэте с румынкой, то вот эта песня уже, ей исполнилось 2,5 миллиона просмотров на YouTube. Ничего себе. И эта песня очень выражает в себе и индийские культуру, и различные, да? и различные разные культуры, азиатские, восточные, да? вот все такое. Натан, мы тебя приглашаем прямо сейчас на нашу импровизированную площадку. С премьерой. С премьерой композиции, которая называется «Come to You». Она также танцевальная, лирическая. Она была сочинена в 2014 году, и я только в этом году решил ее закончить, потому что появились новые мысли, и я был готов представить ее. Вот о том, чем мы говорили. Было положено на полочку в 2014 и найдено вот сейчас в 2016. Натан, мы тебя приглашаем. Спасибо. На нашу площадку. Your lights are on and I don't see you home, but I still guess your mind is not your own. It's closer to the truth to say I have enough, but I can stay 'cause I'm alone. I'm gonna come to you. I'm gonna come to you. I'm gonna come to you. I'm gonna come for you. So why you gon' wait me, baby? I'm gonna come to you. I'm gonna come for you. So why you gon' wait me, baby? I'm gonna come to you. I'm gonna come for you. To you. I'm gonna come for you. This love is strange to me, as far as I can see. Feels like a feeling meant to be. Cross your mind, the same for picture in the frame. I wish that you would call and say, I'm gonna come to you. I'm gonna come to you. I'm gonna come to you. I'm gonna come for you. So why you gon' wait me, baby? I'm gonna come to you. I'm gonna come for you. So why you gon' wait me, baby?
новой композиции Come to You. Натан, спасибо, что ты в это утро пришел к нам в гости. Мы тебе желаем успеха, будем слушать твои новые композиции, желаем тебе удачи. А самое главное, спасибо за ту легкость, с которой ты подаешь всю информацию, с которой ты творишь. Может быть, это внешне, но во всяком случае это передается, это очень здорово. Спасибо большое. Ребята, вас интересует погода, какая будет в нашей республике сегодня? Очень сильно. У меня есть волшебный пульт в руках, сейчас прямо на нее переключимся.